вкусный, сильно. No. Что это вам дали такое? Держи мою. Сейчас я одену на ручку браслет. Сейчас филтрит там. Со школы наехал. У тебя сама. Хочешь вот так вот дома? Сэмми? Какое сегодня число, Джессика? Сегодня 12 да, октября 2018 года. Сегодня нет школы. Осы приклеивают. Что вы в очереди ждете? На тракторе катаются? Или ты хочешь сзади сидеть? Он говорит, в передний вагон. Папа, хочешь со мной сесть? У меня тут место. Можно я с тобой сяду? Да. When this wagon's moving, keep your bottom on the bale. That means sit down, okay? Jenica, Damon, turn around and sit Okay. Красивое яблочко. Are you gonna help me? А, Джессика, что сказали? Best take care. I'm gonna drop off this field or the Corn Maze people, and I'll come right back and pick you guys up. Покажи, какая тебе нравится. А ну переверни ее. Красивая? Красивая? Шел? Ну, еще А маечка какую нашла? Себе вот эту. Красивая. Маечка, ну мы тебе уже выбрали. Вот твоя лежит. Вот твоя большая самая. Вот, красная. Раз. Там Маюсик. Ох, Дэниел приезжает. Поднимайся, Маечка. Не бойся. Ты испугалась? Съехать. Ну что, вы готовы ехать? Да, надо Давай. заехать. Дениска поехал. Да. Или чуть-чуть. Хочешь съехать? Идем с тобой до Василия? Да, давай здесь. Давай. Хорошо, Розетта. Распрями ноги. Пробовать.